Тут душу греет водный, не молодеть бодрый. Тут будет недовольный у любого и не без контры. Тут судит люд гордый, я расковыряю критику твою минором и по ней тут ловить вовсе. Чистилище его губительного называй. Не переведи сондом, не менять эту игру на рай. Я с друидами дружил и знаю, чё почем. И в подворотнях этих грязных убивался горячо. Я без малого района Мартин Лютер Кинг. Не миновала меня палюна, я заруба некоренных жителей Миокарда. Вам меня не надо, искренне вам желаю меня не понять и потерять, правда. Исповеди тут как носа нелюдимым не видать. Умники тут по бандусам разменяли благодать. Там ревели горы, затмевая чудеса. Ревели наши голоса. Там ревели горы, мама. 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 Я и сам уже забыл запах детства, мэн. По подворотням мутят кайф, знаю, кто продал душу дьяволу. И заглянув в глаза таким типам, задаю себе вопрос: зачем, пацан? Прибываю в аху, не молчать же в майк, не страдать же по ночам. Забил, ну бывай, так и травят разум, разумеется. Так и спалят базу, а кто осмелится? Чьи слезы пролиты во вред зазря. Сияет слиток из синтетики, вокруг борьба. В моем городе дербанят на куски эту отраву. Заревели горы, все идет по плану.